Итак, друзья, продолжаю рассказ о своем саде. Пока розы цветут, я хочу, чтобы все наслаждались так же, как наслаждаюсь я. Немножко о моих розах. Саду 23 года. Начала сажать черенков. Очень многие розы у меня в саду корни собственные. Вот этот кусочек сада с остинками. Не только остинки, но много остинок. Мы уже цветем здесь очень давно. Уже недели две цветем. Сейчас солнышко спряталось. Я немножко покажу. Вот сухумка. Подзаборная такая розочка. У меня подзаборная в хорошем смысле слова. Она очень обильная, очень приятная. Мунин Джевел, тоже одна из старинных роз. Дальше Александр Маккензи у меня. Он немножко подмерз прошлую зиму. Здесь вот уже остинки. Здесь Леди Шалот, Саммер Сонг, Эвелин. Вот она. Вот она, красава такая. Deep Impression. Очень хорошая розочка. Я не очень люблю полосатиков, но в данном случае мне она очень нравится. Вот она, Эвелин. А запах просто чумовый. Самый сонг. Летние песни. Вот она какая. А это транквилити. Помпоны. Большие помпоны такие. В саду очень хорошо смотрится. А вот Винчестер кафедра с розовым цветком и белым на кусте. Вот дальше у меня здесь зацветает. Начинается с этой стороны, а с южной стороны она уже цветет вовсю. Сейчас я вам покажу ее. Вот она. Вот она, красава. Надя Мендекар. Вы посмотрите. Запах замечательный. Она очень устойчивая роза. Вот сколько она у меня, 5 лет штампу, она еще никогда не болела. Просто чудесный штамп. А это уже отцветает леда, к сожалению. Все заканчивается. У нее цветочки как будто попачканы губной помадой. Посмотрите. Уже отцветает. А там сзади петухи у нас поют за забором. А сзади Пинк Гислейн Филигонте. Роза растет очень быстро. В этом году она сейчас пока не в лучшей своей форме. Что-то она не очень хорошо у меня себя чувствовала, заболела ложной мучнистой росой в прошлом году. Но все равно она и сейчас радует. Моцарт Леди. Вот она. Цветочки у нее малипуськи-малипуськи. Очень приятная розочка с Кармен. А дальше идет Ленс у меня. Букет Парфе. Посмотрите, какая она чудесная. В этом году очень много трипсов. Кушают они наши розочки, кушают. Ничего, мы
мы им назло цветем. А вот это Динки. Динки вот такая малипуська. Тоже очень хорошая. Осенью у нее такие кисти сантиметров по 20. Здесь у нас The Fawn. Сейчас я покажу поближе. Вот, пожалуйста, The Fawn. Красава! Очень даже. Хорошая розочка и устойчива. А здесь Мэйд Мэриан. Тоже мне очень нравится. Красивая. Очень необычная. Плотно набитые бутончики. Вот. Петухи поют. Вот так, друзья.